Сравниваем крепление трех брендов: Omni, Street Storm и Escort. Справа у нас Escort с креплением Super Cup, по центру Street Storm и крайне слева Omni. Вот смотрите, как они себя ведут. Специально еду, выбираю кочки. Street Storm трясется больше всех вверх-вниз. Потом Omni, ну и потом уже Escort, ожидаемо. Даже так видно. Вот так вот видно, смотрите. Этот даже звуки издает. Escort себя хорошо чувствует. Сейчас Escort принял помеху в стрелке, которая здесь нет и быть не может. Вкручиваем у нас только Escort. Я надеюсь, на видео хорошо видно, как вибрируют радары. Видно? У Omni такое достаточно приличное крепление. Местами на некоторых кочках, вот сейчас будет кочка, Omni даже лучше всех, я бы сказал, как себя ведет. И откровенно сказать, у Escort Super Cup не самое удачное крепление. У них раньше были обычные присоски. Самый хороший вариант. Вот, в принципе, очень хорошо